Что, ребятки, 8:30 утра. Такой у нас. Уже был. Дождик идет. Только тут более-менее у нас поподсыхало. Опять льет все везде. Ну что я вам скажу? Если обещают так на весь день, опять поналивают. Эти все лужи будут обратно полные. В капанях дождь, и так все пооблаживало вокруг. Такие дела. Капани, дождь.